Очень люблю эту песню. Она наполняет сердце радостью, зажигает в нем искры, согревает теплом и счастьем. Песня дарит открытие. Одной из строчек песни «Влечение вечное сердец». Там фея подарила такое понятие и высшему труд посвящая. А эта песня «Огонь любви» поведала о том, как это происходит у героев песни. Как высокие, чистые, волшебные чувства феи. Как высоко они летят. И в такую необъятную высоту. И с какой благодарностью и вдохновением поэт посвящает фее плоды своей души. Этот волшебный огонь, он как дар, сияет и радует всех вокруг. А еще одно открытие этой песни в том, что она является продолжением песни «Стремление к свету». Что сам огонь любви, он такой деятельный, такой радующий, как мне кажется, потому что он воплощает ту самую высокую мечту, о которой мы узнали из песни «Стремление к свету». И, конечно, очень интересно теперь с этим открытием обратиться к следующей песне «Рука в руке».